Всех приветствую, дружочки-пирожочки. Сегодня будет такое видео. Оказывается, я люблю готовить. Ну, может, к старости, не знаю. Короче, подогнали нам вот такой кабак. Как на заставке вы увидели. Решил я сделать из него, как в детстве мне готовила бабушка, мама. Это где-то в середине осени, потому собирали урожай. И в середине осени уже делали такие пироги. Вкусные, с кабаком, с мясом. Называется кубите или шмуш. Вообще правильно называется шмуш. Но мы называли в нашей семье это кубите. Это получается слоеный пирог. Внутри него находился фарш и тертый кабак. Кабак был подслащенный еще сахаром. И он такой получался, не знаю, мне так он нравился. И когда нам подогнали этот кабак, я сразу что-то вспомнил про этот пирог. Никогда я его не готовил. И вообще я особо не умею там прям готовить фельдеперсовые какие-то блюда. Позвонил маме, проконсультировался. Она мне там это то. Короче, в общих чертах я понял. Ничего, будем пробовать. Что получится, то получится. Я думаю, не такие мы прям. Так что будем пробовать, как получится, так получится. Значит, что у нас есть? Кабак я уже предварительно, чтобы не мусолить полдня, вам показывать, как я его чищу. Просто его разрезал, там повычищал, там его много, я сделал 700 грамм. Вычистил серединку и обчистил шкурку. 4 цибулини у мене, фарш свино-говяжий. Купил такой, смешал, в общей сложности тоже где-то 700 грамм. Перец, соль. Сахар, слоеное тесто. Кто знает, как делать слоеное тесто, это 7 кругов ада. Лучше пойти его купить и не морочить голову. Я пошел купил, не знаю, хватит его, не хватит, будем пробовать. Я же говорю, первый раз делаю. Все, начинаем готовить. Предварительно нам надо будет сделать, немножко приспустить, как мама сказала, фарш. То есть нарезать тонко, меленько кубиками цибулю, смешать и немножко его прихватить, чтобы он не выдавал сок сильно, потому что размякнет тесто. Также говорили, я смотрел видео, надо пассировать кабак. Не знаю, я не буду, наверное, этим заниматься, это долгое мероприятие. Сделаю, натру его, с сахаром смешаю. Короче, буду делать все, как получится. Так, начинаем. Кабак в сторону. Режем кубиками цибулю, смешиваем с фаршем, солим, перчим. Солишь, перчишь. Так, берем досточку, берем мессер, ножик. Все, цибулю как я. Я вот этот хвостик оставляю, чтобы удобно за него держаться было. Всегда, когда лук чищу. Жопу срезаю, а хвостик оставляю. Это вам мой профессиональный поварской лайфхак. Сейчас, наверное, плакать буду. Что он, блядь, пекучий. В сторону. Готовится, наверное, просто. Проблема, что я переживаю, что я его в тесто нормально не заверну. Но буду надеяться, что у меня руки не настолько кривые, что это все получится. Кстати, а потом сверху еще, я покажу, надо будет смазать его яичком, и он будет выглядеть как магазинный. Это типа очень красиво. Так, хотел рассказать, чуть не забыл вообще историю этого блюда. Так как я с-под Мариуполя, и у нас же там много старогреков. Это поселения, которые заселяли Мариуполь. И они как бы не только жили в одном Мариуполе, но еще вокруг Мариуполя. И у нас много было поселений, разных сел, там, где я жил. В том районе тоже было очень много греков.
они очень этим гордились. Но суть не в том. Суть в том, что это ихнее блюдо вообще считается. Это они, как и чебуреки. Они их называют чебуреки тоже по-другому. Они отличаются немножко. Они, ну, в принципе, те же самые чебуреки, только они очень маленькие. Ну, не очень прям там, не под микроскопом смотреть, но они обычных чебуреков отличаются. И также и вот это блюдо пошло кубите или шмуш от них. И так как культуры смешиваются, люди друг друга там общаются, дружат, там угощают, в гости приходят. И вот так это, скорее всего, появилось в нашей семье. Потому что я знаю, и у бабушки было много друзей старогреков, которые они общались, кумовьями потом становились. И я же говорю, что культуры обменивались, готовка и это все. И поэтому мне кажется, я точно не знаю, скорее всего, это блюдо, точнее пирог, появился в нашей семье. Ну и сейчас я его пробую в Швейцарии, с швейцарских продуктов. Не знаю, надеюсь, получится. Хотелось бы, чтобы получилось, потому что будет смотреть мама. Мама, привет. И бабушка, может, посмотрит. Все. Нарезал я лука, смешиваем, солим, перчим. Надо, наверное, большую миску, чтобы это все руками перемешать. Сейчас я возьму большую миску. Так, кидаем сюда наш фарш. Вот так вот. Лучше брать сразу фарш свино-говяжий и не морочить голову. Ну, у нас я взял и такой, и такой, и сам перемешал. Но лучше, если он будет уже перемешанный, чтобы меньше мешать. Так, добавляю сюда лук. Лук, чем тоньше вы порежете, чем лучше. Ну, блендером не надо его, мне кажется, крутить. Это будет чересчур. А так, насколько это возможно. Так, дальше. Полотенце. Сейчас руки вытрем. Все. Перчим. Я перчить буду не сильно, потому что я хочу дитину Валерона немножко подкормить этим пирогом. Поэтому так, слегка. Лучше уже, когда буду готовить, ну, когда формировать, подперчу себе там. Так, сольки, так. Все на глаз, жменьками, щепочками. Все перемешиваем. Поставьте лайк, если вы пробовали. Или напишите комментарий, как вы делаете. Ну, в основном я знаю, когда я учился в Одессе, мы там все хавать хотели постоянно. На заочно приезжали, что никто нам не готовит, там, что сами там сделаем на съемной хате. И вот это мы с товарищем сидели, каждый вечер обсуждали, что мы едим там дома, что там вкусное, вот бы пельмени, вот бы там голубцов там, ну давай мы уже борща сварим или там. И как-то зашла речь про пирог, вот этот. Я говорю, да. А я что думал, что все пробовали. Ну, я-то не знал, что это вообще, о нем мало кто знает. И я ему говорю, а ты пробовал там? Андрюха со мной в квартире жил. Ты пробовал, говорю, такой-то там, вот классная штука, сейчас бы съел с удовольствием. Он говорит, я ее первый раз слышу про такое. А хотя мы оба с Донецкой области. А потом, ну, как мне стало интересно, я пацанов там спрашивал, ну, одесских. Я говорю, а вы там пробовали такое там? Ну, на перерывах вы ходили там булочку с кофе попить, там такое. Да не, никто не пробовал такое, я вообще не слышал.
И мне как-то странно стало. А потом я уже YouTube начал там смотреть внимательно. И люди начали рассказывать. И оказывается, мало о нем кто-то знает. Только с тех, кто с Мариуполя или округи Мариуполя. Ну, такой вот интересный факт. Так, все, это мы сделали. Все помешали. Сейчас что делаем? Берем сковородку и его прихвачиваем, чтобы сок лишний вышел от него. Я так подумал, наверное, с кабаком такую же процедуру сделаем. Главное, чтобы не размокло тесто и не было такое. Ну. Все, начинаем. Достаем нашу сковородку. Нам нужна кисточка, лопатка. Так. Включаем, нагреваем сковородку. Масло капаем чуть-чуть, так чтобы оно не на сухой сковородке жарилось. Обмазываем. Все, ждем пока нагреется. Выкладываем фарш и прихватываем его чисто так. Даже треть готовности делаем. И потом выкладываем в отдельную тарелку и хай оно остывает. И такую же процедуру сделаем с кабаком. Так, пока сковородка греется, я сейчас, наверное, займусь. Вот как раз натру кабака. Где наша терка. И подготовлю, чтобы пока оно жарилось, я натру, чтобы это все быстро тыц-тыц и все. Погнали. Немножко предварительно его что-то он такое гладкое получилось. Надеюсь, нормально все будет. Берем его вот так вот, расковыриваем, чтобы оно не шматком зажарилось, а как вот этим. Было такое, как в коробочке, когда покупали, как мивина типа. Что я мелю, какая мивина? Ага. Долго это мероприятие с этим кабаком. Также напишите, что с кабака у вас дома делают. У нас еще, помимо того, что еще свиньям его дают, бабушка еще делала сок, тыквенный сок. Ну, а на вкус какой он был классный. И его было столько много. Ну, я не знаю, вот так бутылек 3-литровый открываешь, помню. Ну, за вечерок можно 1,5 литра лупить спокойно. Ну, 1,5-2. Но он такой тяжелый, конечно. Потому что потом дыхать нема чем. Но все равно. A few moments later. Так, вот пока тру, хочу показать. Подойди. Вот зачем мы это делаем. Вот это, видите, вода вся кипит. Вот это она должна вся выпариться. Ну не вся, хотя бы большая часть ее. Вот поэтому нам надо, чтобы он был как круассан хрустящий. А если вот это не выпарить, оно будет как жвака какая-то. Так, все, натер я. Вот столько примерно у меня получилось. Как раз и фарш подошел. По фаршу, наверное, он уже начинает поджариваться. Нам это не надо. Главное, что он сок выпустил весь. Вот это все. Сейчас я выкладываю на тарелку. И в эту же сковородку я кидаю кабак. Чисто так. Как запассировать или припассировать. Как правильно говорится. Как правильно говорится. Не знаю, что. Ну, вы, я думаю, поймете, что я имел в виду. Ставим на паузу.
и высыпаем это в тарелку. А потом наверное, это не подходит. Надо взять вот такую для лапши, которая ей лучше собрать будет. Вот так, раз. Потом вынесу это на балкон, чтобы оно остыло. Пока я буду с кабаком заниматься, тесто открою, гляну, что почем. Ого, что много получается. Почему же и нормально. Ладно, сейчас по ходу действий будем разбираться, что как. Вот такая целая тарелка фарша получилась с луком. И я буду делать начинку слоями. Включаю сковородку, сейчас сок испарится, и засыпаю сюда кабак. Это пока отнесу на балкон. Так, все, лишний жир, точнее вода выпарилась, кидаю кабак и его же перемешиваю. Такая же процедура, как и с фаршем. На фарш у меня на испарение вот этой лишней влаги ушло минут, пока тер я этот кабак, сколько, минут 10 плюс-минус. Огонь у меня выше среднего. Ой. Поэтому в таком режиме. У меня электрическая, не газовая, поэтому я точно не могу сказать. По вот этим, по кнопкам выше среднего у меня стоит. Я хочу сделать такими порционными пирожочками, такими примерно. Мне так больше нравится, чем на целый противень, потому что резать его потом оно будет там вываливаться, мне такое не нравится. Так ты взял пирожочек, раз, удобно и вкусно. И отдельно малой еще сделаем, такие маленькие. Ей без сахара, без перчика, а себе еще подперчим там. Сделаем уже так, как нам надо. А ей сделаем детский. Все, прошло минут 5. Вот мы его припассировали. Лишняя влага с него ушла. Вот что у нас сковородка не очень начинает прилипать. Выключаем. И будем его высыпать. Это уже отнесем на балкон, чтобы он тоже остыл. Линочка, сейчас такой деликатес получится. Будем есть вместе с пергаментом. Я тебе обещаю. Пока все остывает, кабак и фарш. Сейчас займемся с вот этим тестом. Для этого я приготовил, жена мне выделила коврик такой красивый, муку. Сейчас я еще возьму. Так, нам нужны ножницы и пергамент. Пергаментом будем застелять противни. Так, открываем наше тесто. Не знаю, наверное, предварительно сейчас я вот так вот, чтобы оно, когда выложил, не прилипало. Расколопуцаю. Так вот. И будем думать, как его правильно сделать. Вот такой в пачке получается тут 2 рулона. Раскатывать мы его не будем, чтобы оно было более пышное. Так, открываем первый рулончик. У нас тайминг очень мало, потому что малая спит, потом и не получится у нас сделать его
без криков, визгов. Поэтому делаем все в ускоренном темпе. Так, вот такое оно тесто, оно уже идет на пергаменте. Опа, хоба. Разлаживаем, выравниваем. Так, и примерно прикидываем, как оно будет у нас. Берем условно этот лист, делим на маленькие квадраты. Но это я делаю ребенку. Нам я буду делать немного другой. Мы мало делаем 2 штучки. Вот я примерно делю на 2 квадратика. Так. И потом нам уже будем делать другие. Так, вот один у нас такой, вот второй. А нам будем, наверное, делать, прямоугольник получится, я думаю, будет нормально. Тоже условно делю оставшийся кусок напополам. Так вот. И вот тоже. Так. Делю. Так. Не прям там идеально у меня все получилось. Но опять же, я это делаю первый раз. Так что извиняйте. Все. Сейчас я приношу фарш, кабак. И начинаем лепить наши пирожочки. И потом на пергамент и в духовку. Так, не идеально, но прям остыло. В процессе оно еще будет доостывать, поэтому нормально будет. Берем ложку, вот такую, черпаем фарш, вот так вот. Много не будем сыпать. И сверху покрываем кабаком. Вот так. Все, сейчас будем пробовать завернуть. Ой, кабак сладкий. Сворачивать будем так. Угольничек прищипываем. Так подворачиваем. И второй угольничек. Также берем, подщипываем. И эту сторону. И в центре нам, я смотрел, в центре нам нужна дырочка. Для того, что будет сок испаряться. И он будет выкипать. И чтобы ему было место для выхода, не сам пирожок надувался и взрывался потом. Ему надо отверстие какое-то для выхода. Так, возьму ножницами. Вот так вот. Небольшое отверстие. И тогда нам будет выходить пар. И будет все чики-бомбони. Так. Так вот получился. Я надеюсь, Дося не обидится. Я считаю, это солидный. Очень солидный. Вот так вот его укладываем. Пока мы будем лепить, сейчас я включу духовку. Напомню, оператор на сколько? 180 вверх-вниз. Так.
Сформировал я вот такая вот у меня история. Сейчас возьму я уже яичко, желточек разболтаю и помажу и в духовку. Как все уже запечется, я тогда уже покажу готовый результат. Ну, думаю, будет вкусно. Единственное, что я не умею заворачивать вот эти уголочки. Если тут у меня получилось, хотя я с начинкой тут не сильно прям много делал, но вот эти швы тяжело, конечно, заворачивать, оно немножко надрывается. Но я думаю, это ничего страшного. Сейчас я все еще помажу желточком и будет, думаю, четко. Все, сейчас мажу и ставлю в духовку, а потом уже покажу, как получилось. Запекал я наши кубите полчаса, из них 5 последних минут я делал на конвекцию, включил конвекцию, низ и конвекция. Идем доставать. Вот такие они у нас получились, сейчас достанем. Конечно, сок побежал. Ну, ничего. Сейчас ставим вторую партию. Это уже я уже наловчился, а это не очень. Ну, я думаю, горячий сырым не бывает. Поэтому ставим, засекаем время, как все сделается, остынет, будем пробовать и скажем свое мнение. Так, ну что, пробуем. Первый, самый главный дегустатор. А ну кусь делай, кусь. Давай, кусь. Так. Вкусно? Но пока еще горячо, да? Аккуратно будем. Аккуратно будем кушать, да? На вкус как круассанчик. Да? Ну и папа попробует. Снимет пробу. Это очень вкусно. Просто кто любит сладкое, как я, надо сахарить сверху кабака. А кто не любит сладкое, не надо, потому что кабак чуть-чуть сладковатый. И проблемка, что он крошится. Кушать надо руками. Все. Всем приятного аппетита и всем мира. Люблю, целую, бывайте.